Так вот, мы собрали очередную холодильную камеру для цветов в городе Воронеж. Вот блок управления у нас здесь, выключатель. Набрал уже температуру. Работает уже отлично. Вот блок внешний. Размеры камеры 4,5 на 2,5. Дверь по центру. Полку трехъярусную поставили. На полу у нас USB. Поверх USB уже заказчик сам стелит линолеум, ламинат, плитку, без разницы. То есть пол утеплен, потолок, стены утеплены. Испаритель у нас висит на 4 вентилятора. EV 380. Вот. Стены, потолок, пол изготовлены из панели ПВХ 50 мм. Камера готова к эксплуатации. Можно